А ми повертаємось до студії громадського. На цей раз уже з блогером Сергієм Івановим будемо говорити про те, якою насправді є гуманітарна катастрофа на Донбасі. Саме цей термін останнім часом найчастіше використовують українські медіа. Сергію, наскільки коректно я зараз охарактеризував ту ситуацію, яка склалася на Донбасі? На твою думку? Ну я думаю, совершенно коректно. Ну, я думаю, давайте будемо називати на навіть своїми іменами, що Донбас жде то. Все то, о чем я говорил еще с того момента, когда первый российский солдат ступил на землю Луганщины и Донечины. Вот. Его ждет разруха, его ждет голод, его ждет все то, что Андрей Платонов написал в своем бессмертном романе «Чевенгур» еще в свое время. То есть все происходит четко по тому сценарию. Причем это ждет совершенно незащищенные слои населения у которых нет сбережений, вот у которых уже, наверное, доели все свои консервации и так далее, вот и какие-то запасы, вот и это в первую в первую очередь ждет их, а те люди, которые привели ко всему этому, которые помогали, сотрудничали с российскими спецслужбами, с российскими политиками для того, чтобы вот Донбасс вернуть в состояние такого хаоса, они себя чувствуют нормально, буквально вчера публиковал фотографии депутата Луган. Облсовета. Я кстати сейчас просто пытаюсь разобраться с СБУ. Да, там даже с Айдаром с батальоном, как он выехал оттуда, потому что это человек я неоднократно опубликовал. Да, то есть, я как пример, что эти люди, вот они, он, он, он выехал, полетел в Италию. Побыл там пару недель на горнолыжном курорте. Вернулся и теперь опять всем рассказывает о русском мире, печатает э, о том, что при режиме Януковича у нас были инвесторы, и все, теперь у нас ничего нет. Вот чтобы вы понимали, что происходит. А обычные люди э, пенсионеры, бюджетники и так далее, так далее, они действительно будут находиться на грани жизни и смерти. Причем, я думаю, что скорее всего второго. Скажи, будь ласка, як ставитесь до загалом до рішення української влади про припинення фінансування соціального забезпечення тих територій, які перебувають під контролем бойовиків? Но я отношусь к этому как вынужденной мере. Я не могу сказать, что я рад тому, что люди будут умирать с голода. Я пока что попрошу Розенко приготовить, там Но... у нас как раз Но... вчерашнего заява у нас в эфире. Я, я, как всякий нормальный человек, я не могу этому радоваться, какие бы люди, люди это не были. Нет, ну если бы с голода умирали боевики, то это было бы, наверное, справедливо, как минимум. Ну мы знаем, что такого не произойдет, потому что пока у человека есть автомат, он себе найдет всегда бутерброд. Я я отношусь к этому как к единственно возможной мере. А кому перечислять деньги? Перечислять деньги террористам? Перечислять деньги русским? Ну какой смысл в этом? То, что происходит сейчас, оно как бы показало нам, продемонстрировало всю сущность правителей вот этих вот банановых республик о том, что, то есть показало, что это обычные лузеры, люди, которые не имеют ни малейших управленческих, менеджерских, менеджерских талантов. И кроме того, что постоянно петь осаны Советскому Союзу, да, уже, уже разложившемуся и уже давным-давно забытому, вот, кроме того, чтобы э говорить пафосные речи о патриотизме, о братстве и так далее, так далее, они ни на что не способны. А третье, на что они способны, они воруют. Они очень хорошо воруют. Потому что я знаю, кто сейчас занимается на территории Луганска налогообложением, so called да, так называемым. Кто занимается предпринимателей, кто занимается вопросами прокурорского надзора. Вот, и какую, скажем так, репутацию эти люди имеют в среде правоохранителей и так далее, и так далее. То есть это, понимаете. То есть люди будут голодать, а те, кого русские назначили сейчас главными по Луганской и Донецким областям, э, с помощью местных олигархических кланов Ефремова, Ахметова, будет по-прежнему э, наживаться. И вчерашний пример задержки гуманитарного груза, так называемого Ахметова, яркий тому пример, когда... Это детальнейшая сгода. Когда... Давай, трошки поговорим. Я нагадаю нашим глядачам, что сейчас ну, система работает так. Те люди, которые остались на территории, имеют сейчас фактически два выбора. Если они хотят получить... якісь соціальні виплати від держави вони мають або переїхати на звільнені території і там зареєструватися як вимушені переселенці, або ж лишитися вдома і чекати, поки як Краматорськ чи Слов'янськ, ті міста, в яких живуть вони, перейдуть під владу уже українських військових, і тоді за 2-3 дні відновиться повністю соціальне забезпечення цієї території. Вчора Павло Розенко у нас про це в ефірі говорив. Зараз подивимось коротко. Ми на жаль. Дуже сильно програємо в інформаційній кампанії. Ми насправді дуже багато робимо, і органи соціальної політики дуже багато що робимо. Але ми програємо інформаційно. Навіть суспільство не знає про те, що ми не припиняли жодних виплат. Ми... Здійснюємо сьогодні нарахування всіх соціальних виплат, пенсій, заробітних Але плат. Але в Донецьку і не в Луганську. І в тому числі в Донецьку, і Луганській на ми, ми Нарахування всі здійснюються. Людям всі все нараховується. Ми просто фізично не можемо виплатити там готівку. Тобто, от в чому проблема. Тому. І ми сьогодні людям говоримо, що люди добрі, є два варіанти. Або справді ви переселяєтесь на територію України, і тоді ми вам е, виплатимо всю заборговану перед вами не через нашу вину, а через те, що частина України там відверто окупована, і ми просто не, має, не можемо до, до вас достукати. Ну як я можу забезпечити там виплату? Пенсія, да? коли всі відділення пенсійного фонду там захоплені бойовиками. Вони розграбовані сьогодні фізично, і. Ну, я навіть не знаю, які стані там база даних сьогодні пенсійно. Те ж саме по управлінням соцзахисту. Все розграбовано, все захоплено. Не можу я це здійснити. Ось така позиція. Тобто, виходить, навіщо фінансувати, там, платити за пенсію бабусям, якщо вони повертаються на блокпостах додому до себе, і в них ті ж гроші заберуть бойовики. Така правильно говорит министр, я считаю совершенно, что нет физической возможности перечисления, понимаете, то есть адресного перечисления людям. Понятно, что пенсионные туристы будут ограблены, а вот говорят, что давайте все-таки возобновим через какие-то финансово-кредитные учреждения, будем заново платить эти пенсии, эти зарплаты. Но это невозможно. Это, ну, мы сами будем финансировать, как это не банально звучит, тех, кто убивает наших солдат. Это неправильно. И я думаю, что вот отказ правительства от финансирования – это вполне логичный шаг. С одной стороны, это как бы, ну, он вызван объективной реальностью да то есть и отсутствие механизмов которые могли бы помогли это помочь это сделать вот с другой стороны это имеет все таки но ну, некий знаете но ну, все же вот фактор но ну, если не воспитательное знаете то информативный информативное значение потому что люди видят какие ничтожества захарченко плотницкий и прочее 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 какие ничтожества какие бездари ими управляют которые даже не могут обеспечить им на кусок хлеба, понимаете? Вот и все. Але е, люди це не бачать, і до нас дедалі частіше надходять повідомлення про те, що там відбуваються якісь такі. Е, не певно, що варто називати бунтами, але якісь такі масові акції. Сто протести. От вчора в Горлівці місцеві жителі фактично штурмували будівлю Калінінської райадміністрації. Ну таке, от е, було або ж у Єнакієвому на Донеччині штурмували теж місцеву адміністрацію Це 17 листопада. Здається, штурм відбувався. Ми вчорашні події відео не маємо. Ми якраз з Гінакієвом можемо показати картинку для того, щоб наші глядачі могли уявляти, як то відбувається. Люди кажуть, що намагалися з'ясувати, куди подівається місцева гуманітарна допомога, яку нібито завозять з Росії. Я вам відтючу, це дуже просто все. Донбас це регіон позднього зажигання. ви Донбас це регіон реваншиста. Был Майдан, да. Цементально да, сейчас так? Ну, ну это, это, понимаете, это инертность, которая еще Советского Союза. Там это очень долго объяснять, но на отдельную передачу я напишу об этом. Мне проще об этом книжку написать, надо будет чем рассказать. Поскольку я все-таки больше писатель, нежели э, спикер. Вот, э, понимаете, Донбасс... Э, был Майдан, Донбасс в это время веселился, пел караоке, то есть жил своей полноценной жизнью. Потом оказалось, что в Киеве все поменялось, Донбасс он, о, и у нас, давайте и мы будем делать то же самое. Только им подсунули совсем другую, как говорится, уже на, на подносе. А пассионариев оказалось слишком мало, и людей, которые смогли бы подвергнуть то, что им подсовывали критическому анализу, оказалось слишком мало. Вот то же самое происходит и сейчас, понимаете. До Донбасса приходит осмысление каких-то очевидных вещей слишком поздно, летально поздно понимаете? То есть когда это уже поднимается вопрос реально выживания. Поэтому я думаю, что гуманитарная катастрофа, или как ее принято называть, на Донбассе обязательно будет. И вопрос не в том, что ну, что может сделать украинское правительство либо украинская армия, да, которая останавливает те же самые гуманитарные грузы? Люди, вот эти, которые ходили, как говорит одна моя хорошая подруга, с лицами мороженой телятины и кричали Путин, понимаете? Вот, они должны э, сами дойти до того, что им вне Украины жизни нет, они не нужны России. Потому что если они этого не поймут то у нас война там будет длиться вечно. И сколько людей э, пострадает от этого, понимаете, это уже, ну, это уже как бы историческая логика, исторический процесс, там маховик истории, если хотите, извините за пафосное выражение, здесь уже ничего не сделаешь, понимаете. Никто ж из них не задумается, сколько солдат гибнет каждый день украинских, понимаете. Я тоже сегодня, у меня была рефлексия по Донбассу, я что-то вот... Я, ты, — А вот когда в тебя есть, то ты уже начинаешь задумываться? — Я разговаривал с родственниками, они говорят, что да, действительно, действительно, они в небольшой деревеньке живут в Донбасской, в селе. Говорит, да, действительно, выходят уже на улице, старики, сидят с кружками. То есть они уже достаточно там пожилые люди. Говорят, мы, такие, мы такого не видели с 50-х годов. Сидят с кружками, берут кружку, просто кто-то там, чтобы что-то там положил, что-то бросил или там оставил какое-то. То есть действительно, там это все набирает обороты. Естественно, в этом никогда не, при, не признаются манипулятивное правительство про самопровозглашенных республик. Естественно, в этом не признаются местные селебрити, да, и люди, которые находятся возле кормушки. Но это действительно так. Вот. Но нет другого пути перевоспитать Донбасс или дать Донбассу э, понять, что он не прав, нет другого пути, нельзя платить людям, которые тебя убивают, деньги. Вы согласны с этим? Ну, это будет это, это просто понимаете, это не вписывается в канву человеческой логики элементарной. Вот. И поэтому э, какие-то, конечно, процедуры. Ну, я не понимаю вообще, зачем, должна, зачем Украина должна кормить вот, э, и конкретно сегодня вот Донецк, да? почему мы должны перечислять деньги на Донецк. Когда мы знаем, что критическая масса людей поддерживает э, пророссийские курсы и ненавидит Украину. Вот. Все это мы знаем. То есть мы общаемся с людьми. Я сегодня зашел в банк, мне женщина, которая работала на кассе, рассказала про девочку, которая перевелась из Донецка в один из коммерческих банков. Не буду называть какой, чтобы не делать тут рекламу, либо наоборот антирекламу. Вот. Ко которая ходит просто по банку и говорит, я вот приехала из Донецка, пускай там, говорит, всех этих, говорит, ваших, говорит, укропских солдат поубивают. Но это нормальная ситуация, это ненормальная ситуация. Поэтому, естественно, сейчас происходит столкновение, как я говорил, вот этих вот, понимаете, ментальных наших парадигм этих прошивок и все вот и совершенно очевидно что уже про вот именно часть населения украины она победила понимаете но я не вижу смысла положить еще поставить украину на грань дефолта да положить еще несколько десятков тысяч пассионариев для того чтобы спасти людей которые этого не хотят на еще работают вот, например сейчас раз богданку Кутепов создать мониторы чат на ютубе еще пожить люди он там вбывает ролик там их там чуть чуть на Запитує, я не думаю, що це справжнє ім'я, але Алі Баба Бабайович запитує, чи готова влада жорстко відмежуватися від екстремістських районів Донбасу. Типу, взагалі правильний сценарій типу сказати, ну добре, типу чуваки, ви там вибрали, вам там погано, ну і живіть, там побудувати стіну чи ще будь-що. ж багато Це говорили. Ну строїть стену внутри своєї страны, наверно, це неправильно, її треба строїти на границях, ну, хоча б условную или линию манергемати или какие-то ряд фортифікационных сооружений, естественно, на границі з Росією мы к этому придем и будем строить. Не только на границе с Россией, на границе с Белоруссией, которая пережив... уже в принципе подверглась экономической экспансии, экспансии со стороны России, если Лукашенко не догадается и не кинет Путина, как он это умеет в принципе делать. Мы это знаем, вот скорее бы это произошло, вот, но, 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 но тем не менее: но тем не менее, понимаете, я все-таки надеюсь, что Беларусь все-таки, как наш братский народ, действительно, который нас, то есть, понимаете, белорусы все-таки поддерживают нас ну, гораздо сильнее, чем Россия. Лично я это ощущаю. Вот я все-таки надеюсь, что они тоже скоро поменяется режим. И они найдут себе силы и какие-то возможности для того, чтобы заменить Лукашенко на человека, который понимает ну что-нибудь кроме вот этого дела, вы понимаете? Вот кроме перетрахивания, да, как он говорит да, всех этих своей позиций. Вот, поэтому. Рано или поздно мы к этому придем, но не надо, конечно, строить. Ну, у нас как? У нас есть линия фронта, у нас есть интервенция, есть линия фронта. Интервенция – это когда в страну зашел враг. Вот. Он зашел, окопался на каких-то позициях. Вот там вот и проходит линия фронта. Так получилось, что за этой линией фронта находятся населенные пункты, большая часть населения которых ненавидит то, что находится за линией фронта, да, условно говоря. Ну или находится по другую сторону Днепра. Вот. В силу ли пропаганды, в силу ли ну, какой-то, я не знаю, неосведомленности, Мало ли, ну по ряду причин. Что, а вот там на, ушелся... что мы должны делать? Мы должны позволить Ахметову возить фуры в свои же брусницы и продавать э, людям, чтобы они за последние копейки. Мы должны э, упрачивать. Э, я понимаю, что да, таким образом просто появляются продукты на, на полках магазинов, и люди имеют возможность хотя бы какую-то их купить. Вот. Но таким образом мы помогаем Ахметову восстанавливать свое экономическое и финансовое благополучие. Это не Мараз, мне человек, который э, финансирует Восток, который э, законтрактовал всех этих ублюдков Гиркиных и Моторол, которые сейчас там правят бал. Понимаете? Ну, я... с другой стороны, так же волонтеры. Вчера мы включали волонтерку из Донецка. Она говорила, что ну, Раздают справді гуманитарную допомогу, в том числе и фонд фондах Метова. волонтеры, самих... uh, До речі, еще гуманитарная помощь так так нас из России есть. Uh, слушайте, я вас умоляю. фонд Ахметова, я вообще не понимаю, во-первых, почему еще никто не проверяет этот фонд. В них и их неаргументация. В них что если бы мы вызывали честный закон, то нас бы мало, на нас бы ведразу нас думали, би Я думаю, я думаю, их не проверяют. Почему їх не проверяют, потому, не что наши правоохранительные органы очень коррумпированы. И Ахметов все-таки как человек, который хотя и потерял, конечно, основатель на войне, имеет достаточно достаточно большое количество денег для того, чтобы скупить всех и все. Вот, это во-первых. Во-вторых, то, что там они раздают, по-другому тоже не будет. Ахметов, он помимо финансовых ударов, он претерпел огромный такой очень сильный удар по своей репутации как отца Донбасса, да, как человека, который отвечает за свои слова. То есть в итоге Ахметов, ну извините, конечно, меня, просто он оказался просто в глазах даже большинства жителей Донбасса, просто безвольным, ничего не решающим куском дерьма. Вот, да? вот, извините, может быть, за непарламентскую лексику, но это так. То есть он оказался человеком, который по большому счету никто. То есть от его былого флера всемогущего э, гангстера, э, интегрированного в, в, во властные структуры Украины и даже уже шагнувшего в Европу, да, не осталось и следа. Поэтому, поэтому сейчас Ахметов, ну, вы, ну, нет, подождите, ну вы, вы думаете, что Ахметов настолько гуманный человек, что ему не плевать, кто там сдохнет, когда он содержит батальон «Восток», который убивает наших солдат? Ну, вот у вас у вас есть, я не знаю, вы, вы, вы действительно хотите разглядеть в Ахметове человека? Нет, я просто как журналист, мушу вам намагаться. Опенувати. А, ну, вот, ну, ну то есть я должен искать альтернативную точку зрения тому, что вы пропонуешь. Ну если вы просто, если вы просто как бы делаете то, что должны, то я, наверное, сделаю то, что я должен. Я вам посоветую не искать в Ахметове человека. Окей, але э, в тех подиах что сегодня вчера, когда зупинили гуманитарный конву Ахметова, который прям на сход. Давайте. Давай, да... две вещи? Зупинку незаконно перевозных каких. Товари, скажем так, с одного боку, с другого боку, бачил так само э, боротьбу между Коломойским и Ахметовым? Да, ну это полный бред. Ну, блин, за 20 фур будет Ахметов с Коломойским, будут вот это... Ну, это, это, во-первых, это смешно. Во-вторых, я вчера разговаривал с Егором Соболевым, который там был, э, все-таки человек, который... Э, не имеет репутации, так сказать, политика интегрирована в какую-то из бизнес-структур, ну или из финансово-промышленной группы. Он говорил, что да, действительно это было... То есть, как бы, действительно, и причем он сегодня даже, когда сказали, что везли сигареты, везли спиртное и так далее, он же опроверг это. Вот, он сказал, что да, да действительно, ехала еда, было принято такое-то решение, вот там же, ну, военными не пропускать. Потому что э, эта еда заходит, они кормят боевиков, боевики идут на позиции и начинают по нам стрелять. Ну, какой смысл в этом? Понимаете, а э, рассуждать о каких-то гумани гуманитарных... Э, гуманитарных позывах э, Ахметова, это все равно, что искать Ефремова патриота Украины. Вы понимаете, это, это, это бессмыслица. Mm -hmm. З іншого боку заходять так само так звані гуманітарні конвої, там так само, крім э... Речей, призначених для бойовиків, завозилися і продукти, які як мінімум під час цього так званого голосування роздавали. Тобто там все ж таки продукти мали з логікою бути. Подивимося, як люди обурюються, перевіряючи, намагаючись перевірити, куди ж ті речі завезені з Росії, потрапляють. Зараз покажемо відео ну, за 17 листопада, знято на Донбасі. А мы на Она нам лично сказала, что будут выплаты с понедельника. Потому что 15-го, да, да, выходной, суббота, девочки, будут. 15, -го, 15 -го числа. Мы пришли, я уже все другое говорят. Мы пришли, нас все врут, нас обманывают. Опять а же, не мы деньги все дали. И еще в да нет, не в и а в Как в так приведи ребенка и заплати наличкой за еду. Вот она, Да нет, это не то пальто. Скажите, что нам делать? Скажите вот что-нибудь. Что нам делать? А ось так виходить, ну, люди бачимо повний коридор людей, намагаються зрозуміти, куди ж подівається те, що завозиться з Росії. Ну, я, а 27, куди це я 27 років такое наблюдав. Это можна, это, это по-любому другому поводу происходить. А то тобто, в цьому нічого дивного немає? Ну, это, да, это нормальна атмосфера для тих місць, откуда я родом. Але для того, щоб уникнути такої повної гуманітарної катастрофи, намагаються то щось завозити, щось здається волонтерам, що здається, ну в будь-якому випадку, навіть і, е, тимчасова ця окупа... окупаційна влада змушена якимось чином підтримувати там чи частину людей роздавати їм якісь продуктові набори. Е, е, наскільки їх вистачає загалом, наскільки це може допомогти і затримати таку повну катастрофу? Mm -hmm. Ну бачимо величезні зерги, mm -hmm. просто які mm -hmm. стоять. Mm -hmm. Ми не зможемо контролювати і управляти та катастрофа йо. Її... Наступлением, либо ее не наступлением. Почему? Потому что, по сути дела говоря, вот языком чисто юридическим, да, пересекая границу от линии фронта, все эти товары попадают в руки террористов. То есть людей, которые являются преступниками и которые совершают длящиеся преступления уже на протяжении многих месяцев в отношении Украины, в отношении людей и так далее, ну, граждан Украины и, и так далее. То есть целую, целую, целую совокупность преступлений, понимаете? Как мы можем контролировать, кому они отдадут эти макароны? Ребенку, который нуждается, пухнет с голоду или отдадут этой беременной самке моторолы, понимаете? Откуда мы знаем? Вот я, например, не знаю этого, понимаете? Так, и ну, тем более знаю, кто занимается всеми этими э, гуманитарными делами, да, там, кто там, Энрике Менендес под э, чутким руководством Марины Анатольевны Черенковой, бывшего зама Близнюка и прочее. Ну, слушайте, не смешите мои тапочки, как говорится. вот это же волонтеры, например, Мирослав Гай говорил, говорил так само Гармаш у нас в эфире, про то, что уже отрабатываются выпадки голодных смертей. У вас есть какие-то подтверждения Но это вина Ахметова, Ефремова, Плотницкого и Захарченко, и Путина. Все. Причем здесь мы. Но это правда. Ну, в Анголе тоже люди умирают. Ну, ну ели пали. И тоже от голода. Но я лучше бы туда давал серьезно говорю, гуманитарная груза, чем сюда. Зрозумел. И еще питание, которое не поставить, не можно. Потому что те хотя бы ни на кого не нападают, понимаете, и не бегают с, этими с флагами этой раковой опухоли геополитической России по, по улицам и площадям. Ще запитують, просто традиційно, наскільки розумію, багато хто з наших глядачів стежить за фейсбук-сторінкою Сергія. Запитують, що з регіональними елітами, зокрема, користувач 5КП, запитує, що з Єфремовим, куди він взагалі подівся, останнім часом його щось не чути. Єфремова, та його ніколи вже, не, його після того, як він отошов від ділу, вже, в принципі, і не було слышно. Єфремов займається зараз інтег... інтеграцією своїх людей в, в структуру ЛНР, вже мірошник його медій. правая рука, так сказать, уже сидит справа от Плотницкого. То есть он уже, как бы, и по большому счету, он выстраивает себе вотчину, чем он занимался, по сути дела, говорят, с 90 го года. На он ставку А когда он приезжает сюда, то, насколько я знаю, ну, вот я общаюсь с сотрудниками спецслужб, мне говорят, что его прикрывают, как бы, сотрудники российского посольства. Во всяком случае, на вот эту известную пьянку в Интерконтинентале, или где там они гуляли, он пребывал с Урабовым и Бывал за Зурабовым, опасаясь ареста. Вот. Ну а какой арест, когда у нас Ерема Гран, и генпрокурор? Кто его Кто же его арестует? Да, зрозуміло, але ну крім Єфремова є ще інші представники регіональних еліт. Просто цікаво, наскільки багато з них лишилося і спробу, і намагаються інтегруватися туди, і наскільки багато з них залишили і вже зробили ставку на політичку. Я думаю, я думаю, где-то 70 на 30. 70 там 30% все-таки часть прийшла к какому-то катарсису, часть сцепів зуби терпить общество Бандера, Цивокропов і и ну то есть нас с вами вот а часть очень мизерная часть но они и были про, про украинскими людьми на самом деле такие вот люди вот допустим у нас все равно 124 депутата в облсовете было да вот из них три не проголосовало за обращение к россии понимаете вот угу. ну они есть а они она да но три было но есть мало но приятно да вот ну, поэтому как бы, как бы, но все равно, э, все равно я наблюдаю тенденцию к тому, что выстраивается та же вертикаль полностью Ефремовская. Мы ну то есть я наблюдаю всех тех же чиновников. Я знаю всех, кто занимался выборами оппозиционного блока. Почему? Потому что оппозиционный блок, давайте будем называть вещи своими именами. Это пророссийская сила, это сила, которая представляет интересы оккупанта, интервента в украинском парламенте и вообще в Украине, пользуясь депутатской неприкосновенностью. Вот так вот, выборами э, в оккуп оккупационного, оппозиционного блока, работа и сотрудничеством с так называемой администрацией ЛНР и, ключ, и распределением ключевых должностей в так называемых парламенте ЛНР, да, вот ДНР, занимаются одни и те же люди, чтобы вы понимали. Вот и все. Цікавий такий розклад. Але це, що ми бачимо, на місцях лишається ну, чиновники намагаються інтегруватися, терор триває, ну, тому що ну, складні дуже повідомлення надходять з того регіону. Голодні бунти, а потім бачимо, що зупинили повністю постачання соціальних виплат на ті території, не можна. Вже, тобто банки не працюють, люди не можуть отримувати гроші, грошей просто немає. Що далі буде? Доведеться здатися, і, ну, тому що управляти територією не ті, ну, просто не бачить, що я, я вам приведу, важко. Я вам приведу такий примір. Ну, Прибіг до волшебної сілі метафори, як я люблю. Ну представте, от ви женились, да? от, ну хочете їсти. Ну а вы в силу каких-то физических вот своих качеств, я не знаю, не можете себе приготовить есть. Вы говорите жене, ну дай поесть. Вот она не дает. Вы 2, 3, 4, 5, 6, 10 раз говорите, нет, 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 нет никакого смысла. Вы, ж, наверное, начнете злиться надо там уже, да? Дальше. Вот то же самое происходит и в Донбассе. Донбасс просто неудачно женился на уродах, понимаете? Невдало не дружился, буду разлучены. Ну, вы знаете, в Донбассе очень вообще как бы распространено такое явление терпеть, но жить до конца. Я хотел бы, чтобы это было иначе, но в э, какая-то часть Донбасса будет жить с нелюбимой, э, никчемной, уродливой женой до конца своих дней. И с этим надо смириться. Э, дуже дякуємо Сергію Іванову за таку сексистську, але цікаву метафору. Э, дякую, приходжу обов'язково.